Как звучит гимн ретро-игр акапелла? Ретро-игры — это мега круто. Ты не согласен? Иди отсюда. Ретро-игры — это мега круто. Ты не согласен? Вали отсюда. Играй на компе во все хайповое. Играй на приставке во все понтовое. А мы будем играть в PlayStation 1. Сегу Дэнди, и я такой не один. Род Раш, Тинитон, Соник, Чип и Дейл. Рок-н-ролл рейсинг, рулит ретро-гейминг. Наша жизнь игра, возможно устаревшая, но наша ностальгия штука бесконечная. Ретро-игры — это мега круто. Ты не согласен? Иди отсюда. Ретро-игры — это мега круто. Ты не согласен? Вали отсюда. Ретро-игры — это мега круто. Ты не согласен? Иди отсюда. Ретро-игры — это мега круто. Ты не согласен? Пиздуй отсюда. Ретро-игры — это мега круто. Ты не согласен? Иди отсюда. Ретро-игры — это мега круто. Ты не согласен? Пиздуй отсюда.